Всем привет, мои дорогие друзья, с вами Сан Саныч Богомолов и менеджер Станислав. Вместо привычного вам рая дальнобойщика сегодня у нас новая рубрика «Под стук колес». Что мы делаем в ней? Мы в ней обсуждаем, как всегда, насущные вопросы жизни и бытия, дегустируем меню ресторана, выпиваем маленькую чекушечку и рассказываем вам все, что есть в нашей жизни. Сегодня мы отправляемся в Санкт-Петербург на поезде «Красная стрела». А сейчас мы отправляемся в наш вагон, посмотрим обзор и идем в вагон-ресторан. Твое какое место, Стас? Кто в вагоне первый? Мой второй. Не, какой первый? Вот это первое? Да, вот у меня 4-я верхняя полка, 2-я верхняя полка. А, значит, вот первый, второй. Так, вот эти наши места. Вот так вот. Ну что, друзья, что у нас сегодня в меню? Меню поезда «Красная стрела», которая базовая. Также здесь на завтрак предложили нам запеканку. Это даже не меню, это такое приветственное. Типа, да, типа зефирка. Это, кстати, дико вкусная вещь. Всем рекомендую. Очень вкусная вещь. Типа Да? как детское пюре, дико питательное, дико полезное, без сахара, 100% натуральное. Ну просто пюре. Возьмем с собой, оставим. Банан, яблоко. Водичка, если будет хочется пить. Ну и зефирка. Вот такой как бы базовый вариант, скажем так. Но сейчас мы идем в вагон-ресторан, поэтому будем пробовать все, что там есть. Погнали. Белье застелено на второй пол. Лакшери. Вот это я понимаю, сервис, не надо париться. Блин, я Застелили. хочу спать на второй. А ты? Я тоже. Знаешь почему? Ну сейчас мы разыграем. Мы сейчас разыграем, кто будет на нем спать. Как мы договорились, то, что здесь, почему здесь вот это место, почему здесь открыто всегда? Потому что здесь люди могут еще остаться покушать, чтобы можно было спокойно поесть, развернуть курочку в фольге, яички достать, коньячок, все как положено. Класс. Что-что? Это СВ первый класс. Да? Ну пойдем в вагон-ресторан. Конечно. Через туалет сейчас только пройдем. Ага. Давай в туалет загляну. Ты тоже все с камеры, Саныч? По 350. Ага. Сегодня гуляем. Мы не каждый день все-таки ездим. Абсолютно. Можно сегодня гульнуть. И, в принципе, из алкоголя все на сегодня. Завтра у нас день съемок, друзья. Это чисто так, сонная доза, скажем. Из еды я себе присмотрел сельдь с отварным картофелем и солянку. А вот это что такое? Мне этого будет достаточно на сегодня. Почему разные меню? А тут разные. Видишь, здесь типа элитный алкоголь, тут коньяки, тут есть розовые вина там и так далее. Видишь, еще есть третье меню. Не, а еда где? Еда Вот чисто здесь? вот это, чисто в раскладке. Только вот это, да, чисто еда? в раскладке. И, Что, кстати, что ты из еды я взял, Стас? взял солянку, взял сельдь с отварным картофелем, ну, на закуску, короче, и соляночку. Потому что ты будешь, тебе какой-то, я сок бы какой-то тоже нашел бы, сок, что-то я сок здесь не нашел. Блин, шницель. Вегетарианские блюда есть. Слушай, а тут, кстати, вообще есть тема, слушай, по водочке, я только сейчас заметил лайфхак, можно не брать 3 хлебных и не брать пиво, можно взять архангельское 250, 900 рублей, эконом не будет. Экономнее, да. Будет экономнее, да. Ну, для красной стрелы, друзья, это цены приемлемые. Конечно, ну, оно как бы мы и не сидим в шаверме, правильно? Мы все-таки сегодня в элитном. Завтра мы хотим пойти в какую-нибудь самую дикую шаверму, но это будет уже завтра, друзья. Сегодня мы отправляемся в Петербург, и завтра уже будем там все снимать. И дома, и шавермы, и все, Здесь что так только все попадется. вкусно выглядит, Стас. Описание хорошее. Да. Почти как ресторан, прям такое. Рис с овощами. Рис, лук репчатый, морковь, масло растительное. Достаточно голодный еще. Да, гарниры. Я вот думаю, может быть, взять жареные картошечки с грибами. Жареные картошечки. Хорошая тема, с кстати. грибами. И еще что-нибудь. Короче, друзья, я беру салат мясной за 350 и рис Добрый с вечер, уважаемые овощами. пассажиры. Приветствую вас в поезде формирования Федеральной пассажирской компании. Вас обслуживает перепоездная бригада под руководством начальника второе что будешь брать? Стинского Ярославля Янифовича. Наш поезд номер 2 Рис с следует по овощами маршруту и Москва, салат мясной. Санкт-Петербург. Такая просто гарнир. Прибытие на конечную станцию. Салат мясной, 7 часов мясо. 50 И гарнир, и все. Да. Никакого мяса не будет. Шницелек бы взял. Да, думаю. Крису, ну конечно, Саныч, как ты будешь голодный? Уважаемый на нас Саныч на самом деле диете, он неплохо скинул. Я тоже сейчас заметил, да, что я скинул? Саныч подскинул. Сейчас скажу, сколько уже. 7 килограмм. Просто подписчики написали, что Саныч колобок, и поэтому он решил худеть. Да. Затюкали меня, что Саныч колобок. Ну что, я беру все-таки салат мясной. Бери, что хочешь, Саныч. я Да, тебе- и рис с овощами. Ну, давай, Саныч, бюджетно. Бюджетно? Запивку. А что есть? Я вот не нашел ничего. Я нашел чай, кофе. Значит, из еды, значит, там картошку с селедкой и солянку. Вот. Из напитков одно пиво венское. Ну что, нам принесли первые явства с Санычем по рюмочке, по сачку томатному, хамовнике венское. На запивочку, да? Да. В принципе, можно, я думаю, уже налить по сачку. Что он будет стоять? Давай. Мне кажется, каждый подписчик сейчас хотел бы присоединиться к нам или быть на нашем месте. Давай сейчас в Телеграм. Так, это будет 100 салатик. Ага, спасибо. Я там втянул. Спасибо. Сейчас я
все-таки люблю иногда даже попить томатный сок. Что-то в нем есть, слушай, Сань, что-то в нем есть. Я люблю томатный сок пить в путешествиях, в самолетах. Он мне, вот дома я его пью, он мне не таким вкусным кажется. А еще можно, ты знаешь, соль с перчик кто-то любит. Соль, перчик, да, соль вот обязательно. я люблю туда и соль, и перчик. По чуть-чуть прям, да, По добавляется. чуть-чуть, да. Давай тоже чуть-чуть перчиночки. Мне побольше перца. Ну, видишь, все есть, это красная стрела. Сервис, видишь, они проверяют эти все солянки. Здесь нету, помнишь, как мы с вами в пластиковом стакане, там черная соль, я до сих пор это помню. Рай дальнобойщика, да. Открываешь пластиковый вот этот стаканчик, а там просто все Черная солька. черная соль. Ну что, начнем с пивасика. О. После трудного рабочего дня можно выпить немножко пивка. Мы сегодня с Санычем хотели обсудить очень интересную тему, друзья. Какую роль играют путешествия в вашей жизни? Например, для меня они играют одну из главных ролей. Почему? Потому что путешествия дают все. Энергию. Спасибо. Спасибо, Саныч. Но это, просто нельзя не сфоткать. Ой, пошла. Тянется, Саныч. Вот так вот все, сидим. Ну что, Саныч, пора по первой? Давай. За дорогу, за удачную поездку, чтобы все было. Ну, друзья, ваше здоровье. Пустой, говорят, не чокаются, но так как я не пью. Мясной салат. Что это такое? Давай попробуем, да, Саныч, а потом я расскажу про путешествия. Бери вилку. Почему они самое главное, что есть, я считаю, Попробуй у нас, в моего принципе. салатика. Как майонез. Он очень вкусный. Он из говядины. Говядина И сытный. сытный очень. Картошка, горох. Да, поэтому я его... Вот видишь, я много, а ты мне шницеля еще хотел. Друзья, мы с Санычем до сих пор вспоминаем самую невкусную еду, которая есть в мире в поезде. Это сапсан. Здесь все из-под ножа. Селедочку Саныч специально снял для вас под съем. Селедочка с картошечкой. Видно, что вот прям нарезано. Салатик режется. То есть здесь все... Понимаешь, насколько люди заморачиваются? Сейчас уже никто не В заморачивается. мелочах, А здесь еще в деталях. заморачиваются, да. Кусочек лимончика тебе положили, Лимончик, потому что лучочек. рыбку надо сбрызнуть лимончиком. Лучочек. Все как положено, друзья. Немножко селедки. Немножко может подтряхивать, друзья, эту камеру. Ну, это поезд. Это поезд, это под стук колес подкаст. Под стук колес, друзья, да, наша новая рубрика. Так что... Скажу про тему путешествий, да, договорюсь. Да, договори. Только лишь в путешествии я чувствую себя полностью позабывшим все свои проблемы и заботы. Может быть, те люди, у которых нет проблем и заботы, не нужны путешествия. Они могут сидеть дома и просто кайфовать. Путешествие — это не значит ездить там в Никарагуа или в Доминикану с кучей бабла. Путешествие может быть обычная поездка на дачу на электричке за 150 рублей. Сама суть именно в путешествии. Не важно, куда мы едем, важно само путешествие. Ты едешь, и ты как бы не Сам здесь и процесс. не там. Ты не здесь и не там. Помнишь, как я говорил? Дома время дома, на работе время семьи. А здесь твое время, и делай, что хочешь. Поэтому, друзья, я люблю путешествия куда угодно, на чем угодно. Это очень важно. А ты, Саш, для тебя это, естественно, часть работы. Для меня это часть работы, но даже когда я не, блогингом не занимался, я очень много путешествовал. Еще до. Да. На российских поездах я только недавно начал путешествовать. Там к Хованскому, там часто начал мотаться в Питер. До этого я ездил всего один раз в жизни на поезде в Иркутск, туда и обратно. Но на российском поезде, но на китайских поездах в Китае я ездил просто, не очень много. В Пекин, в Харбин, в Чанчунь. Еще до России Да. вообще. То есть, да, в России я не ездил вообще на поездах. Китайские поезда тоже имеют свой колорит. Там ходят с тележками, продают лапшу, прям тебе ее вот дают, ты идешь, завариваешь ее в огромном титане, понял? Все сидят, едят семечки, вот где китайцы лузгают. Своя тема, да, тоже. Своя тема. Пиво китайское. И цены в китайских поездах как в магазине практически. Да ладно. Вот, допустим, в магазине пиво стоит 5 юаней, а в поезде 6 стоило. Коммунизм, Может, социализм, да, там. Все типа для людей, да. И там, Всё. я думаю, кстати, зато была, наверное, полная посадка. Там не было. Полная всегда посадка, там 3 яруса. Я помню, еще тогда пиво пил. Я знал, что нафиг в магазине брать. Я беру пару бутылочек пива там, какие-нибудь китайские снеки, там лапы, куриные, свиные пятаки.
ну, все, дела сделал, допустим, все в Харбине закрыл, там, по бизнес-теме ездил. В телефоне у меня скачаны какие-нибудь были фильмы, пивко и... ну, Опять же, в этой дороге ты отдыхал, ты получал кайф. отдыхал пипец, просто отдыхал пипец. Мне кажется, дорога это для всех кайф. Одну возьму у тебя? Конечно, Саныч. А ты знаешь, как сделать? Тут я специально приготовил показать подписчикам, как вообще делается все аутентично. Я также сейчас сделаю. Конечно. Я понял. Картошечка, Обязательно. да, Картошечка, должна на быть? нее селедочка и немного И лучочку. лучок, Да, да? обязательно. Это вот будет аутентично, все как положено. Это по фэншую. По самому ключевому. Вот он, друзья, бутерброд по Станиславскому. Лучочек, селедочка и картошечка. Здесь у меня пусто, поэтому закушу так просто. Ну, вам на заметку, может, кто не знает. Что-то нас мотает. Что-то нас мотает. Поезд обычный, колесная база обычная. Поэтому он и не Красная этот сапсан. стрела. Вот за тобой, Стас, смотри, что написано. 90 лет этому поезду. Оп, А, так я с тобой могу вот такой чокаться. конечно. Вот она. Друзья, из-за вас Ваше тоже. здоровье. Вот, друзья, ну вот напишите, пожалуйста, в комментариях. Я для себя вот поезда открыл в сознательном возрасте, когда переехал в Москву. Вот первый раз я вот нормально начал ездить на поездах, там 17-й, 18-й. Не, вру. Год, наверное, 19-й. Когда мы с Хованским начали сниматься, я пару раз полетал на Где-то самолетах. 19-й. Да, пару раз полетал на самолетах, понял, что это полная шляпа. Доехать надо до аэропорта, потратить время. Ожидание. И деньги. Ожидание, потом часа полтора. лететь, взлетать, страх этот опять полетов. Хотя я летаю много, но все равно каждый раз волнение какое-то. А тут на поезде ночь сел в люльку и утром Поезд намного выспавшийся. кайфовый, потому что ты выспавшийся, да, А если прикинь, поезд нормальный, а на конечно. самолете, допустим, ты в 9 утра на самолете вылетаешь, а чтобы вылететь в 9 Надо быть утра, в 7 в аэропорту. в 7 в аэропорту, а чтобы в Это 7 в надо в 6 аэропорту, встать, да, там. 5 надо встать, 5, 6 да. надо выйти, да. Ну, кому сколько ехать, конечно. Короче, салат топовый. Не, поезд, Александр, по-любому самый удобный для средства передвижения. Если не Сапсан, то Красная Стрела или что-то такое фирменное. Да, конечно, проходите. О, музычка пошла. Короче, горошек, морковка, яйцо здесь, зелень, майонез, но без фанатизма. И мясо, говядина. Картошечка, да, как я сказал уже. Все это так вот с хлебушком, и вкусно будет. Ну, Александр, по-любому кто-то что напишет в комментах. Что? Вам проплатила Архангельская за рекламу. По-любому кто-то напишет. Вот нет, ничего не проплатила. Ты скажи правду про эту водку. Я взял ее, просто потому что она была самая дешевая. Дешевле взять Да. было эту бутылку за 900 рублей 250, чем брать каждую рюмку по 350, Пошел по там. 450. Шот 350, да? 40 грамм. 350. 40. А здесь 250. Экономия. Ну а хамовники, как вообще, нормальная вещь или нет? Отлично. Да, типа считается нормальным? Вообще считаю одно из лучших русских пива. Серьезно? Да. А Балтика? Не, Балтика не очень. Есть сейчас новое пиво вкусное, не реклама, не сочтите. Керсари. Тоже русское? Чувашское, очень вкусное. Чувашское, да? Да? Вот, спасибо. Ты рекомендуешь в поезде брать солянку, да? Всегда. Я вообще всегда беру солянку, потому что солянка – это жизнь. Когда раньше я ездил на футбол по выездам за «Зенит», всегда все везде брали солянку. Эта традиция как-то пришла так от старших знакомых, и как-то вот она так и осталась. Но я вижу здесь, смотри, не знаю, 7 или не 7, но точно вижу вот такую колбасу, типа эту, как сервелат. Точно вижу докторскую. Вижу какие-то светленькие, типа... И куски Только мяса я какой-то еще вижу. Их прям много, их прям нормально. То есть Прям мясо даже Прям есть. мясо есть. Вот мясо куски, видишь? Да, прям. По идее идет 7 сортов мяса, по идее. Соленые огурчики наструганы. Да, лимончик, сейчас попробуем. Саныч, бери, кстати, тоже Сейчас, попробуй. подожди, но какая, Стас, это кричалка? У «Зенита» есть какая-нибудь? Слушай, ну кричалок было море, я не буду их сейчас кричать. Они сейчас все есть. Кто знает, тот знает. Солянка хорошая, нажористая, наваристая, не пустая. Бывает, вроде в ней все лежит, но она пустая. То есть эту прям хорошенько Кисленькая, да? проварили, кисленькая, с лимончиком, с этим самым, с оливочкой. Все как положено, Саныч. Вопрос у меня был такой, Саныч. Как вот в тебе появился вот этот вот как бы дух, скажем так, путешествий, дух романтизма? Чем тебя это, вот так вот, чем тебя это зацепило? Я потом тебе расскажу, что меня. С детства я ходил в походы. Ну нет, даже не так, надо еще раньше отмотать. С детства... Даже раньше детства. Не, еще раньше, еще в раннем детстве у меня
у всех моих друзей было 2 канала, федеральный там и местный какой-то, а у меня было подключено иностранные каналы, короче, были подключены. Понял? Китайские или вообще все? Через Владивосток? Много иностранных каналов, там через спутник. Ты смотрел тревел-блогеров, наверное, каких-то? Блогеров тогда еще даже не было. Я смотрел Жак Ив Кусто. Вот эти вот. Ну, кто были первые вот эти? Первые, да, как он путешествовал везде по морям, по разным, погружались, показывали всякие различные острова, подводный мир Тебе стало интересно вот это что-то Мне другое, эта тема, вырваться? да, куда-то? вырваться. Мне это значит стало интересно. Я начал ходить в походы во всякие там. Интересоваться природой. Природой, Ты говорил, да. ты, там у вас вот эта местная рыбалка, ты говорил, где вот собирают этих всяких Совершенно ракушек. верно. Нырять, рыбалка. И потом по России так сильно не путешествовал. И в Китай-то я даже попал, наверное, на первом курсе. Мне просто друг предложил, я себе сделал загранпаспорт. Он говорит, слушай, я еду в среду в Китай. А был понедельник, одногруппник. Я говорю, да а что там можно? Он говорит, да, можно. Говорит, поехали, тебе еще 500 рублей заплатят. Это такая тема была, когда ты ездил в Китай, тащил чужие сумки. И все, меня потом... Типа тебе за это типа еще и платят? Да, тебя У нас везут, такие- живешь, и тебе за это Сейчас платят. перебью, сами скажу, в Питере это дико популярная тема была. Товары из Финки. Финки. Вот у Люди нас- набирали товаров бесплатно, я телевизор также- открыть да, называлось. у нас также в Китай чужие только товары вывозили. Ну, чужие, да. И меня так Китай зацепил, и я начал вообще просто Китаем увлекаться, интересоваться, путешествовать. И потом пошло-поехало. Корея, Япония, Камбоджа, Таиланд. Всё, и что там рядом, вся та азиатская страна. Все азиатские страны. И так остался жить в Таиланде. И даже живя в Таиланде, я не терял как бы, ну ты живешь в Таиланде, что тебе еще не надо? У тебя пальма, Куда да, тебе поехать, да. да, типа? Нет, я все равно Даже по выискивал Таиланду? дешевый. Ну, ты говорил, ты ездил и по и Таиланду, Краби, и по там, и все Таиланду, вот острова и из вот эти. Таиланда я летал в соседние страны. То есть всё равно еще, тебе было которые- интересно путешествовать? Интересно, конечно, интересно. Вот, Мне кажется, и это мне как это бы- тянет. И я когда еду, мне нравилось, у меня были деньги, я в Таиланде когда жил, у меня там бизнес тоже был, и с Китаем кое-что там мутили. У меня были деньги, я мог ездить в путешествиях, останавливаться в хороших отелях, но мне не было это в кайф. Потому что в хороших отелях это надо с семьей уже отдыхать. Я останавливался в хостелах. В самых бюджетных хостелах, Хостел. Знакомился между с тараканов, людьми, да? с людьми, между тараканов, да. Знакомился с людьми со всего мира. Общался. Французы, еще кто-то. То есть интересно, знаешь, обмен Не, в опытом. хостелах, кстати, сам тоже останавливался. Очень мозг Мы с тобой вроде были вообще в хостеле, Да, потому что да. мы ночевали в Да, хостеле. да, да. Хостелы бывают нормальные, но сама суть сейчас уже как бы так как бы не очень хочется уже в хостеле все равно ночевать. Когда ты уже Повзрослел. с семьей, с ребенком, с маленьким, ты в хостелах не потащишь, да, как бы уже не то. Естественно, повзрослел. Вот, то есть как бы этот дух в тебе привился, можно сказать, что с детства, и дальше пошло. Мне кажется, если ты родился бы где-то в футбольном городе, в Питере, в Москве, точно был бы футбольным фанатом. Потому что у меня Скорее есть друзья, которым мало даже интересен как бы футбол, все говорят, всем пофиг на футбол, важна сама атмосфера Путешествия, путешествия выезда. постоянно, да. Где-то по впискам, какой-то лайфхак. Как в тебе? Что такое вписки? Вписки это же когда... Вписка это куда-то попасть на халяву. Неважно. да? Ну, на А я вписке, слышу, на вписке попал на концерт, на Сейчас вписке попал называют на матч. вписка, сейчас называют вписка, приходят на хату молодежь, набухивается и потом устраивают там. У нас называлось вписка все, и это в том числе называлось впиской. Еду по впискам, это значит вписался в гроб или в рай. Гроб это нижнее отделение, рай это третий полк. Я только один раз в жизни так ехал. Я чаще ездил на собаках, то есть на электричках. 4 Электрички это собаки Москва, Питер, называются? да, 4 электрички из Москвы, из Питера ты в Москве. Первая уходила около электричках 7 утра. можно добраться до Москвы? Просто так ты едешь типа там 8-10 часов, а так ты выезжаешь в 7 утра и приезжаешь в 11 вечера. Сколько? 16 часов типа едешь. Потому что везде ждать надо. И едет он медленнее. А были чуваки, которые эксперимент провели, они вроде из Есть кто Москвы вообще до Владивостока на есть, да, поездах. по-моему, месяц у них вышел, да, есть такие. Поэтому, Саныч, я думаю, у тебя не было бы выбора, тебя изначально как бы заложат это путешествие. Я точно так же, я когда только вот с моим другом, с первым из моих друзей, с Сашей Илюхи, у нас была такая тема, значит, куда-то уехать. И мы просто тупо лет, там, не знаю, в 13-12 просто садились на электричку и просто ехали в Зеленогорск, в Сестрорецк. Не было никакой цели. То есть цели нет никакой. Ну, то есть мы не ехали, чтобы там что-то увидеть. Просто Просто бездумно. сесть, просто приехать на какую-то станцию, выйти, там погулять и поехать назад. Просто тяга Ладно, путешествия, она всегда как была. в тебе зародилась? Вопрос. Ну так и зародилось. вот так и зародилось? Так это было самое начало, да. Также я, кстати, как ты, ходил в походы еще с дедом, ездили на рыбалку с друзьями, там 14 лет. Потом появился футбол, начали ездить на футбольные выезда, потом начали просто ездить там куда-то что-то посмотреть. Тот же Петродворец, Петергоф в Питере. Ну куда-то как бы всегда путешествие это не про деньги на самом деле. Вот кто-то говорит, надо деньги, чтобы путешествовать. Полнейшая полная херня. Есть 150 рублей любой человек может наколымить на электричку. изречение хорошее философа какого-то или как что-то такое. Какая разница, сколько твоим кроссовкам лет, если ты в них гуляешь по Парижу? Именно Что-то так, да. такое, типа.
Именно так. А тут цель именно, то есть тут тема как бы именно еще в самом путешествии, что денег много не надо, сесть 150 рублей отдать на электричку, ехать куда-нибудь в Серпухов, просто погулять по этому городу, в Сергиев Посад, мне кажется, в Коломну, куда угодно. Это не про деньги. Это очень круто. Вот сейчас, честно скажу, ну я не знаю, я, наверное, дедом каким-то становлюсь и говорю, что молодежь сейчас так уже не путешествует, походы не ходят, вот что-то. Слушай, я не знаю, если Да честно. никого. Я вот общаюсь, есть знакомая молодежь, они движовые, они гуляют, Вот правда, движовые. по центру. А, Они, ну, я не вижу, а что ты они зайди ходят. в какой-нибудь любой торговый центр, там просто весь фудкорт облеплен молодежью, они сидят там с утра до Ну да. вечера, прогуливают шарагу свою, едят крылышки KFC, Как бы пиво у нас пьют. как бы не было особо этих торговых центров, было типа 2 в городе, надо было У ехать нас за него. тоже, у нас, И скорее на всего, него как раз нужны скорее деньги. всего, от да, торгового если бы центра. у нас в городе тоже был торговый центр, может быть, мы тоже там бы просиживали штаны, как бы я ни на кого бочку не качу. Но у нас этого не было. У нас было, было да. море и лес. И мы У нас был парк и школу закончили там в 20-х числах мая, портфель запнул до сентября, и все, мы через лес каждый день пешком на море ходили, мыли машины, зарабатывали деньги, сдавали металл, и на эти деньги там гуляли, почему что-то, наш на директор, море, почему с мой директор? палатками. Причем мой директор всегда говорит так, не в обиду новому поколению, общаюсь сейчас с людьми, они реально очень умные и очень продвинутые, но они уже совсем другие. Как это объяснить? То есть вот как бы где-то вот выжить, выбрать в Камбодже, мне кажется, у них меньше шансов, чем у нас, потому что мы реально учились просто выживать. Мы реально, собирали медь со старых телевизоров, просто скручивали эти бобины Да, и ходили, да, сдавали медь, чтобы купить там мороженое, а потом уже пиво, там, ну как бы с возрастом Я менялись помню, кого интересы. мороженое, даже матери подарок. Да, для хоть дня рождения, каждый на свое да, что-то собирал. колымели, То есть, да. как бы, мы как бы реально приходилось выкручиваться. Сейчас нет такого. Сейчас ты как бы сел, и манна упала небесная. Я не знаю, может, не у всех, конечно. Ну, Сейчас просто больше вариантов дохода. ну, Сейчас фрилансы всякие там. Ладно, даже дохода. Сейчас вот просто у тебя есть там 1000 рублей. Ты в магазине, ты помнишь, раньше у нас ничего не было. Там сникерсов Выбор был. удивить можно было. 3 вида мороженого. Да, и всё, 3 вида мороженого, 2 вида пива, грубо Ну да, говоря. да, и выбирать, Нет, что ты купишь. я не говорю, что типа, вот как многие, знаешь, там говорят, вот, вам бы прожить. Не надо никому этого проживать. Наоборот, Сейчас кайфово. тоже свои сложности. Наоборот, Сейчас больше кайфово. психологические сложности. Сейчас знаешь, сколько приколюх? Тогда не было айфонов, никто не мог гнобить, что у тебя там есть айфон, а у меня нету. У тебя 13-й, Саныч, а у меня твой поношенный XR. Знаешь, раньше мы за это вообще бы затроллили. То есть, наоборот, сейчас за это тоже могут затроллить, если, ну, как бы такой. А раньше у нас были другие темы. Там у кого-то есть там дорогие, например, кроссовки там или джинсы Во, раньше какие-то. за кроссовки, помню. У другого нету, вечно. да. У одного есть там какой-то там крутой там приставка. Я помню, у нас другого один нет. во дворе кроссовками понтовался, новыми. Потом их сняли, да. Ну, практически сняли, оттоптали в резину просто. Мячом Ну, это была понтовался, жизнь. мяч у него Это было, забрали. так раньше воспитывала жизнь. Сейчас немножко по-другому. Сейчас со временем прихода камер, как бы надзора, сейчас все как бы стало более законно, скажем К так. чему мы идем, Стас? Что будет как в фильмах про будущее? К тому, что я начал говорить про директора. Голодные игры? Почему директор говорит, я как бы говорит, принимаю на работу людей периодически, 20-25 лет, попадаются очень умные ребята, но, говорит, самые пробивные все равно поколения, те, кому сейчас от 30, то есть те, кто родился Да, до, да, там, да. до 95-го У них года. возможностей нереальное количество. Потому что они как бы типа больше как-то прорывались. Может, Они- это тупо, что они старше, не знаю из-за чего. Но он говорит, что как бы говорит, вот по факту работы, как бы, те, кому типа сейчас 20 лет, типа, ну, типа там это не сделал, да и пофиг, Ну типа, да, как бы меньше да, ответственности. конечно, Может, просто еще молодые, конечно, не знаю. конечно. А мне кажется, так будет всегда. Лет через 20 скажут, типа, вот то поколение, типа там было типа еще более пробивное. Ну, поколение просто будет лежать, как бы просто так, в жиру, всегда, просто как будет. про каждый. И просто Не будет просто так, есть так. робот будет просто приносить тебе чипсы да. и заливать колу. И все, типа, Отцы и дети. Есть Всегда есть такое, произведение да, да. такое, отцы и дети. Это так же, что вот всегда между поколениями идет какое-то недопонимание. Понимаешь, Стас? так всегда было, если будет. Вот так вот. Я, кстати, думаю, что это так и есть, потому что те, кто родился, например, в 60-е, 70-е, представь, как бы, что они пережили по сравнению с нами. Они думают, что, ну, блин, халявчики. Да. У них не было вообще слова «дэнди», там просто не было такого Ничего. слова. И, как говорили, тяжелое детство, Только деревянные война игрушки. закончилась, там Да. страну поднимать надо, Перестройки, там ничего вообще не не было. забалуешь. Там было не 3 вида мороженого, а один вид, дай бог. Сейчас ты если можешь, знаешь, я в поисках себя. Да-да-да. Тогда тебя Я словил подсрать, вайп. Я словил так вайп. далее. Тебя такой вайп ты словишь. На завод И на пойдешь. завод пойдешь 16 лет. 16 лет, да. Да, это люди вайп. А сейчас до 30 лет люди вайп ловят. И все. Ищет себя в разных сферах. Так и есть, друзья. чё? Что-то сами забыли про твой рис, походу. А про мой рис забыли. А у тебя все, да, принесли? Все есть. А мы Давай сейчас просто узнаем. спросим про рис. Да, ты чё? может быть, если они не начинали готовить, тогда мы его отменим, да? А с другой стороны, слышь, Саныч, если все из-под ножа, то рис-то долго варить так-то.
Вообще это как бы. Рис не варят, на него заготовка. Рис варят, и охлажденный он стоит То, в что если холодильнике. варить, это Потом типа его запаришься, да? обжаривают. Сварят это? Реально. Я тебе как и сказал, Да, у них настолько все Саныч говорит, везде делают заготовки, здесь все из-под ножа, солянка. настолько они То есть заморачиваются. мы сказали солянку, повар реально начал резать колбаску. Да, Солянка, я думаю, да, что была на самом да. деле. Не Думаешь? могли бы ее так быстро сварить, конечно. Ну, скорее всего, да. А рис именно варили, да. В общем. Друзья, Саныч сейчас только что выключал камеру, показал, искал мне тему, я говорю, Саныч, скажи это в камеру. Он говорит, что лет через 50, возможно, вообще все настолько поменяется, что людьми уже будут управлять кнопки. Саныч, расскажи ты, как ты Ну, это какая Теория. моя теория. Вот Стас говорит, что типа сейчас вот молодежь же, гаджеты, айфоны, все на камерах, все это, всякие социальные рейтинги уже, Все вот эти уже, да, социальные рейтинги, снимают с браслеты. тебя эти кардиограммы. В Китае уже есть социальный рейтинг. Допустим, ты перешел Дорогу, дорогу на красный цвет в Китае, потом приходишь в государственную поликлинику, а твое лицо срисовали, и ты иди в Я конец слышал, очереди. более того, там есть правонарушение, за которое ты платишь штраф, а есть еще более лютая тема. Например, ты часто выходишь из бара после полуночи. Да, Как да, бы, ты как бы вроде не нарушил закон, но Нет. твой рейтинг уже Понижается, понижается. потому что ты плохой типа, уже человек, может быть ты опасен. должен спать. Ты уже может быть как Потому быть что завтра опасен. на да, типа. работу. Да, ты как бы уже типа И вот опасен. у тебя социальный Или рейтинг. вышел, например, раньше с работы на час. Оп, типа, мало работает, мало К работает. чему это все ведется? Что лет, допустим, грубо, может 50 Будет я- как карта, чип на каждого человека. Да, 50 или сколько лет у нас будут вживлены чипы. И просто в один Так а прекрасный зачем их вживлять? Я вообще как бы зачем жить? Вот у тебя в руке чип, вот у не тебя в руке нужно, твой чип. чтобы ты всегда был с тобой. Так а телефон у тебя всегда с тобой. Нет, Зачем при тебе? рождении, чтобы А телефон ты изначально? можешь выкинуть или еще, И в лес еще уйти, что-то. в аскета, да, типа? Скорее всего, будут либо в голову вживлять эти чипы, потому что Илон Маск уже над этим работает. Уже над этим работает. И все. В один прекрасный день ты хреново себя ведешь, социальные рейтинги понижаются, тебе просто потом ты подойдешь к метро, а тебе отказывают. Я не должен с обычными я в итоге делал вывод только лишь один. Не факт, что то время было еще хуже, чем то, что будет. То есть, может, мы сейчас вообще живем в золотое время. Скорее всего. Тогда можно и водки выпить, и посидеть, Скорее поговорить. всего, да. То есть, тогда было тяжелое время, А вот дальше, этот может быть, чип, еще хуже. который делает, кстати, Илон Маск делает, он как-то на какие-то, короче, Может, типа на центры нейроны влияет. может воздействовать. Да, воздействует. Типа, Допустим, например, тебя ты ослабить. приходишь, говоришь, мне грустно, доктор нажимает, вот так. Ты хоп, у тебя сразу дофамин, сразу Дофамин, чистый да, дофамин, то на есть- тебя капнули Да, сразу. да, да. То есть управление будет там у государственных органов. Тебе радостно, или Толпа ты идет невеселая, не хоп, стала веселая. да. веселая, или чик, чтобы ты передумал, или дольше работал. А вопрос, Понял? Работал. может быть, это будет и по кайфу для людей? Но есть еще и второй вариант. Может, это событий. будет хорошо людям? Второй Может, вариант еще развития есть, что нас заменят роботы, элита будет жировать, роботы будут делать всю работу. роботы будут делать всю работу. А мы тогда куда будем? Мы будем просто обслуживающий персонал. Нет, нас ты сказал заменят. То есть, значит, нас вообще Заменят. под Нет, мы будем утилизацию. как бомжи, как бомжи. А вообще Просто дело на самое обочине. низшее, Мы да, на обочине будем. Грубо говоря, может разность может увеличиться настолько до такого уровня разность, что типа будет вот вообще типа будет разность будет вообще типа колоссальная. Да, что ты не устроишься на работу. Ты придешь, скажешь, Сейчас уже есть искусственный «Здрасте». интеллект, автомобиль вождения. Да, есть да, да, уже здрасте, есть. я шофер. А Я тебе рассказал сегодня, мой друг, который машинист, уже сказал, уже не управляет человек поездом. Он нужен только чтобы Вот. следить за А через оборудованием. 30 лет такие поезда будут, что ты скажешь, ты машинист. Он скажет, дядь, вы с какого века? Давай, Саныч, чтобы такого не Давай. было. Давайте, друзья, я не хочу, чтобы так было. Саныч меня напугал. Я вспомнил, Саныч, только лишь одно. Я уверен, ты смотрел этот фильм, один из любимых фильмов детства, «Судья Дред». Ты Естественно. помнишь про питание? Что Я было уже его питание? скачал. Этот сервой дроид, как-то он назывался, типа как бы ваши Да, макароны готовы, да, типа уже не нужны повара, вот как здесь, не Нет, нужны официанты. всё. Просто едет чувак, Во и говорит, многих фильмах про Лапшу, типа, будущее, выкидывают, про лапшу будущее, вот эту. все, ты вот так налил, как в «Матрице». Помнишь, Жижу тебе помнишь, налили. он сейчас сказал, типа, это капсула, типа, питание на пару дней, Да. типа, это капсулу съел, типа, там где и витамина, и белок, типа, всего по чуть-чуть. И не нужны уже повара, ничего не Мир и нужно. так, видишь, очень мир к пластиковому идет. Все идет. Так мы Всё сегодня идет. с тобой только обсуждали, все вот эти ютонги, китайские, вот все идет как бы к упрощению, к удешевлению. Мы даже про дома сегодня говорили, никто уже не делает на домах какие-то вензеля там не рисуют, какие-то значки, раньше калавраты там рисовали, ну, то все знаки старые, Про древнерусские. айфоны мы недавно с женой обсуждали, Айфоны, что сейчас делают всё у быстро всех и вот просто. такие вот сейчас безликие телефоны, айфоны. У каждого iPhone или там Android, да, какой-нибудь. Ну, нет никакой индивидуальности здесь. Вспомните, что было в 2000-х годах. Хочешь себе Nokia Sirocco, хочешь Nokia такую, Кожаный корпус, корпус обшитый мехом. Да, Все, мех, какой хочешь, на красный, любой розовый, любой цвет, да. На заказ даже можно было изготовить. Помнишь, Сейчас такого чехлы нет. им там. Сейчас только чехлы можно Чехлы даже. только вот оставили нам и все.
Скоро их тоже уберут. Скоро в мозг вживят. и всё. Саныч, теории, когда я послушаю, мне все время кажется, я где-то в этом будущем, прям уже рядом. Но в этом Нет. поезде мы еще пока в старом Но времени. Здесь приносят фоточку, готовят из-под ножа. самая дикая теория, мы ее обсудим в следующих выпусках, то, что мы все живем, скорее всего, в компьютерной симуляции. Но это не сегодня. Саныч, я думаю, там я этим не отделаюсь. Там это не отделаешь. Но, самый прикол. Если тебе скажут, что ты живешь в компьютерной симуляции, тебе от этого ничего не поменяется, тебе завтра на завод идти. Так, это да, но я тебе к чему хотел сказать, Саныч, а не лучше ли будет для человека, вот мы с своим другом обсуждали эту тему, он говорит, так это, говорит, круто, типа, ничего не нужно. Не нужно там секс, девочки, рок-н-ролл, пиво, там какие-то, вообще ничего не нужно вообще. Почему? Тебе просто включили кнопку, и ты просто лежишь, какой-то, ну, говорят, самые счастливые люди дураки. Но ты можешь выбрать себе Ты выбрать себе любой эмоцию, сюжет. да. Хочешь погрустить, погрустил, тебе там что-то нажали кнопку. Или хочешь там стать королем мира, ты видишь свой... Только ты для этого не тратишь вообще ничего, то есть ноль денег, ноль Всё. всего. Тебе просто управляют кнопкой. Страшная. Это страшная Вот тема. это страшная тема. Давай ее не будем развивать. Это страшно. Надеюсь, мы до этого не доживем. Короче, друзья. ребят, Надеюсь, на это. мне рис готовят. Рис варят из-под ножа уже 20 минут, реально, Саша, ему сказал, реально. Нет, вообще-то не 20. Съемка 30 минут идет. Официант реально сказал, мы варим рис, то есть, ну, серьезно. Знаешь, как говорят в ресторанах, типа, нам что там, курицу ловят, знаешь, когда заказал, Да, типа, какой-нибудь шницель, да. говорят, Или курицу ловят, выращивают. вообще выращивают морковку, да, здесь реально варят рис. Но фишка здесь ресторана, что все реально из-под ножа. Салат, селедка. Давай оценим. Салат был на уровне. Вот просто. Селедка пушка, И хорошая. самое, знаешь, что самое главное, Станислав? Что ингредиенты для этого салата не самые дешманские. Я горошек, вот, Офигенно, от каждого мясо дня нормально. горошек, вот этот консервный, сразу. почувствую. Он твердый, он не такой вкусный, он не такой насыщенный. А это из мозгового сорта горошка делается. Специально, который Да. не кормовой, а именно который делается для людей. Да, просто я знаю, что вот во многих банках, я знаю, восстанавливают желтый, прикинь, сушеный горох. Как можно восстановить? Зеленый горох, то есть. Зеленый. Специально засушивают горох, сублимируют, а потом его восстанавливают бульоном каким-то. Но он же будет такой, как будто невкусный. ноги Он засунул невкусный. в воду горячую, Нет, подержал они- часа 3. Они нормальные становятся. Короче, я к чему это клоню, что здесь нормально. Но вот хлеб могли бы и сами выпекать. Вот Еще такой лайф. А кто будет это здесь делать? Здесь же нет пекарни, нужна пекарня. мне такая. нужна пекарня. А, просто Хлебопечь. заказывать где-то, типа? Хлебопечь либо заказывать. Ну типа небольшая Сейчас мобильные хлебопечки, да, есть. Пускай Я всё ценю это в итоге заморочь. все хорошо, слушай, я ценю все хорошо. Цены средние, не дороже, чем в Сапсане, но качество еды в 5 раз лучше. Не дороже, чем в Сапсане, да, но Качество качество еды лучше. намного вкуснее, потому Всё что реально, в Сапсане всё ты реально. ешь пластиковую еду, пластиковый мир, как будто ты в будущее уже попал. Именно. И, кстати, там так и есть. Там же все же замороженное, кидают просто Ты всё вот в микроволновку, 5 минут и все, и пошел. Скоро людей даже не будет, тебе робот скоро подъедет и уже разогретую. Так уже есть, смотри, раньше были терминалы, как я думал, еще когда-то это далекое будущее, кофейные аппараты, там Кока-Колу поет. А сейчас ты не знаешь, что ли, что есть на станциях метро в Москве на МЦД? Сэндвичи всех видов. Ты нажал, 150 рублей засунул, да. сэндвич выпал уже готовый. Сэндвич, ладно, Ты уже не нужен. пельменные аппараты есть. Уже- то есть он заваривает типа горячую? Да, пельмени. А зачем там будут нужны бары, зачем нужны официанты? Все есть. Все есть. Просто на А улице где взял, живое человеческое общение? оно полностью идет. Ты приходишь в бар за эмоциями. Изначально, да, изначально. Да. Выпить ты можешь и дома, сесть Выпить один, и дома, и а ты пожрать. поговорить с барменом, да? Особенно, Конечно, знаешь, конечно. когда вот ты приходишь не в ночь, когда уже кураж, а Пообщаться, перед да, открытием, где-то с друзьями посидеть, да, поговорить. пообщаться. Или даже ты один. Даже один можешь прийти, Я помню, иногда вот после работы любил перезагрузиться и ходить в бар один, без никого. Просто пришел. Не обязательно даже пить пиво, меня просто выпить чаю, работа- съесть пиццу веселую. В пятницу работа была до 5 вечера, что ли, я работал в госструктуре. Заходил, там пиво было недорогое у нас в одном баре. Посидишь с барменом, поговоришь, а потом уже друзья подтянутся. Знаешь что-то о жизни, а потом Да, уже народ да. придет, да. Или девчонки, там познакомишься с кем-то. Мне кажется, уже каждый подписчик просто хочет сейчас быть с нами, либо нами. Посидеть, пообщаться. Кто-то может сказать, что это пьяный базар. Ну, да пусть говорят, что хотят, Саныч-то трезвый. тоже. Абсолютно Так трезво. мы эти темы абсолютно с Санычем обсуждаем каждый раз, когда они в машине трезвые. Как бы. Для нас нет такого понятия, что Нет, пьяный, мы еще трезвый. иногда такие даже темы обсуждаем, Просто что даже знаете, не для друзья, эфира. что самое важное? Спасибо. О, вареный рис. Спасибо. Приятного аппетита. Спасибо. Вот он, друзья, вареный рис, который варили 20 минут. Я к чему все это хотел сказать, Саныч, что самое-самое главное, в чем печаль многих людей. Печаль, и мне их действительно жалко, как бы. Ну, хотя, может быть, наоборот, он круче, чем нам.
У меня много таких друзей. Они никогда даже не задумываются об этих вопросах. Они более счастливы. Они никогда не думают, вот, как мы с тобой, там, о будущем, там, каких-то серьезных темах, там, о жизни, о любви, там, о политике, обо всем. Я считаю таких Они людей не понимают счастливыми. эти... Они счастливые люди. У Они не меня, думают, когда... у меня из-за того, что я А мы слишком... постоянно думаем об этом. Да, Даже трезвые. я не в знаю, любое как у время. тебя, но у меня из-за того, что у меня слишком много мыслей часто бывает, у меня бывает бессонница иногда. Конечно, если Я много Александр сидит в думал. час ночи и думает о том, что будет через 50 лет. Ну не про такое, ну бывает. Где деньги достать, как Типа, заработать, как раскрутить. мем же есть такой, там, типа, лежит муж с женой, типа, он говорит, дорогой, о чем ты думаешь, типа, он там думает, типа, там. Не, у меня тоже такое бывает, просто мы просто Стас, много всё думаем. из-под сами. ножа. Я-то думал, Именно это знаешь, сварили, что да, будет? Уже готовая, знаешь, смесь продается в магазине, замороженная. Ну, с рисом. Овощи. Овощи с рисом. Это нет, это они именно сами. нарубили, типа, Они овощи. рис, они морковку настругали, ты посмотри. Да, слушай. Ты думал, типа, там вот эта фасоль, вот эта смесь заморозка будет? Да, думал, такое будет жареное. Все сделали с Реально, нуля. да. Я вижу даже морковка, прям все нарублено. 160 рублей. Это нормально. Это стоит Так мы того. посмотрели, макароны можно взять за сотню. Если кто-то хочет совсем бюджет, Да, в обычных кафе также сейчас стоит. допустим, нет денег, зашел на сотку, тут 2 сотни взял, то я так питался в колледже. Деньги экономились все на выезда и на пиво. Пришел, взял тупо 2 гарнира и ушел. Все, как бы, ну, бюджетно и сытно. Видишь, люди кофе пьют, никто, все на ЗОЖе, короче, все кроме меня на ЗОЖе. Ладно, Сач, пора мне, короче, эту водку тоже уже убирать. Сейчас я рюмочку выпью, чё? тоже буду уже. Да? Да, конечно, это на обратном пути выпьем. Да как куда, я ж водки много не пью. Значит, потом не уснешь. Потом Саныч Ну будет вот всю ночь минус, будем- минус, если нас смотрят с красной стрелы, минус, что нет графинчиков. Да, ну видишь, как бы Водку? они сказали, видимо, именно под это вот. Вот что они говорят, у нас типа нет графинов, типа, либо они, помнишь, вот тот, который по рюмкам. А если я закажу, например, 4 рюмки, ничего, мне просто поставят только 4 Нет, рюмки. я в графин наливаю. Я тоже думаю, ты идешь в графин же, по идее, должен налить. Да. Просто с графина как бы пить более аутентично, когда у тебя графинчик запотевший, с графина стекают холодные капельки воды, стоит селедочка, соленье. Вот это классика. Помидор, лук, болгарский перчик. Не, я вижу, что это выглядит очень аппетитно. Я тебе скажу так, знаешь, По-зожному. мне кажется, это самый наш долгий эфир за все время. Прям. Да. Можно прям всю ночь, знаешь, в стрим выйти, просто вести это же стрим. и есть идея под стук колес. Под стук колес, идея выпуска. Человек да. может ужинать, сидеть один или перед сном включить. Болтология. Мы обсуждаем Мы злободневно. обсуждаем жизнь, да. То есть человек Да. может под эту музыку, под эту историю может кушать, ну как-то где-то Засыпать, отдыхать. еще что-то, отдыхать. Друзья, интересно ваше мнение, как вам такая рубрика? Вот именно Да. под стук колес, новая рубрика. Будем ее, если Практиковать будем, если да. вам, если вам эта рубрика понравится, мы ее будем И практиковать. мы хотим с Санычем испробовать специально разные поезда. Мы уже присмотрели поезд Мегаполис. Да. Фирменный. Да. Какой-то поезд, вот тот, который был первый, синий, экспресс. Помнишь? Я что? уже записывал в своем закрытом телеграм-канале, что собираюсь новую рубрику делать, и народ говорит, запишите обязательно вот в купе, возьмите сами еду, типа куру гриль с вокзала, овощи какие-то, Яичек отварить. хлебушек черный, Чекушечку маленькую, то есть прям засесть и подать. Как вот сыр. Короче, предлагайте. Как раньше люди ездили. Предлагайте свои Напишите, что снять. идеи, мы да, снимем что какие угодно поезда позже. снять. Я, знаешь, думаю, что людям было бы интересно, поскольку у тебя дневник еврея. Просто тупо реально, вот без всякого фейка, без всего, просто поехать хотя бы на один выезд по впискам. Я или ты, например. То есть что это? кто-то один купит билет, а другой зайдет как провожающий, и тупо такое уедет на бывает? третий пункт. Такое Я хоть так делал 100 раз в жизни. Давай сделаем. Я делал один раз в жизни, а мои друзья так делали 100 раз в жизни за при это, мне. за при это мне. что? Если мы это снимем на Ничего, видео, тебя максимум тюрьма выкинут. или Тебя нет? максимум выкинут. и Это всё. что? Нет, после за этого вообще ничего уже не будет. Да? Все, проехал и проехал. Под стук колес Единственное, это поедем. может подставить, как бы, ну, то есть нельзя просто говорить, какое там дату поезда, ну, как бы, чтобы не подставить, понял? Те, кто проводников, машиндяев, чтобы не все, подставить. что они нас не заметили. Да. А так в целом это очень легко можно сделать, Саныч. В общем, ты вот сам готов зайти как я провожающий, готов. залечь, и я тебя Я там готов, закрою и я поехать. готов. Я буду снимать на телефон, как ты там Подожди, едешь. а давай сейчас скинемся на камень-ножницы, кто на какой полке спит. Сегодня. Да, если я выиграю, я на второй сплю. Если ты выигрываешь, ты на второй спишь, окей? Вообще мы оба хотим спать на верхней Да. полке. Если я выигрываю, я на второй, если ты выиграешь. Ты что так шумишься? Давай. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три. Все, друзья, подписываемся Я на сплю канал, наверху. ставим палец вверх. Всем пока-пока. И до новых встреч под стук колес.